А ось Андрію про ще одну проблему. Працюють як розумні, отримують як дурні українцям роботодавці заборгували понад 157 мільйонів гривень, особливо скрутна ситуація у Донецькій і Харківській областях. Ну, знаєш, по більшому счету, я би, звісно, сказав, що самі виноваті, хто їм доктор. Перімо, що різні бувають ситуації. Но, друзі, согласитесь, за любой труд повинні платить. Як отримати свої заробітані гроші, ми навчимо вас сьогодні в абзаці. Розпочати судове слідство на харківському заводі Малишева. Там робітники не отримують зарплатню місяцями. Кожному винні близько 7 тисяч гривень. А за контрактом вони на 200 мільйонів доларів виготовляють танки для королівської армії у Таїланді. Тому щодня збираються і чемно йдуть на роботу. Танки вырубляют люди. О, какая преданность? Работодатели еще. За вход на завод деньги там случайно не берут. Вот если что, хороший совет можете как раз брать. Ну а какая ситуация с долгами по Украине? Смотрите. Харьковский завод имени Малышева. В советском прошлом флагман танкостроения сейчас одно из самых проблемных предприятий региона. Здесь долги исчисляются миллионами. Люди месяцами не видят зарплаты. Почему так происходит и почему они терпят, я решила выяснить у них самих. Три месяца уже не платят. За а как? Вот, июль не плаченный, и август сентябрь. Не плачены, три месяца. Скажите, как вы ходите на работу? Что вы здесь делаете? За делают? счет пенсии. Ну, живем за счет пенсии. А делаем, ну, детали делаем. Надеемся, ждем. Вся как? жизнь впереди. Ну, мы получим другие получат. Дети получат. Не дети в и получат. Когда-то что то, -то получат? Ну а что делать? Я не понимаю, 4 тысячи рабочих каждый день ходят на завод абсолютно бесплатно. Вот работают над выполнением тайского заказа. Два танка «Оплот» уже прошли испытания. Завод должен этим людям почти 22 миллиона гривен, а они ничего не делают. Вместо рабочих я решила выяснить сама, чем чревата невыплата заработной платы. Читаю уголовный кодекс, статья 175. Безосновательная невыплата заработной платы, стипендии, пенсии либо иной, установленной законом выплаты граждан, наказывается штрафом от 100 до 300 необлагаемых налогом минимумов доходов граждан или исправительными работами на срок до двух лет, или лишением свободы на срок до двух лет. Обычно до тюремного срока не доходит, уверили меня в областной прокуратуре. Руководитель, как правило, пугается криминальной ответственности и быстренько находит деньги. Играться с такими э -э с деньгами, с судьбами людей, с э, неуплатой зарплаты нельзя, потому что рано или поздно придет правоохранитель, придет прокурор и спросит, почему ты сделал так, а не иначе. И тогда будет ответ. Я поняла, шанс получить свое появляется только, когда вмешивается прокуратура. А сколько по всей Украине предприятий, которые прокуроры не замечают, а сами люди молчат? В Невропетровске лидером по невыплаченным зарплатам является предприятие «Метрострой». Его работники каждый день спускаются под землю, выполняя адскую работу. Но государство про них почему-то не вспоминает. Больше десяти лет строители Днепропетровского метро живут в ожидании зарплаты. Ее задерживают постоянно. Бывают сытые времена, как, например, в нынешнем году, когда предприятие должно денег всего за какие-то два с половиной месяца. А ведь иной раз люди сидели без зарплаты годами. Ну вот она, украинская закалка. Метростроевцы продолжают ежедневно пахать и даже боятся потерять эту плохо оплачиваемую работу. Поэтому соглашаются говорить о своих проблемах на камеру только со спины. Зарплату нам выдали только за июль. У всех семьи, у меня жена, ребенок. Жить нам не за что, чем их кормить непонятно. Живем за деньги родителей, в этом метрострое, по-моему, никогда ничего не поменяется. Средства на ликвидацию задолженности кто только не искал. И местная власть, и фонд госимущества, и профильное министерство. Работникам метростроя остается только надеяться, что когда-нибудь деньги так и найдут. Одессе тоже похвастаться нечем. Предприятий должников у нас больше десятка. А есть и такие, где люди годами не видят зарплат. Игорю Пантелеевичу перестали платить в 2011-м. Работодатель – Государственное конструкторское бюро «Молния». Тут изготавливают звукометрические установки для Министерства обороны Украины и полигонное оборудование. Сумма долга пенсионеру просто в голове не укладывается. 50 тысяч. Это за сколько месяцев задолженность? Три года. Вам три года не платили зарплату? Да. И, и, вы... и так всем, не только мне. Таких бесплатных работников тут около сотни. Им должны 2,5 миллиона гривен. Я решила проверить, как дела в порту у моряков. Мне всегда казалось, что у них не должно быть проблем. Как я ошибалась? Среди должников по зарплатам Измаильский порт, Украинское Дунайское пароходство и Килийский судоремонтный завод. Они задерживают заработанное от 2 до 10 месяцев. Измаильский порт где идут массовые сокращения и недавно была задолженность она достигала двух месяцев это и э, украинское дунайское пароходство э, где рабочие провели пикет э, областной прокуратуры и им тоже выплатили долги но это было весной этого года сейчас опять э, растет задолженность она сейчас составляет около четырех месяцев одно меня удивляет что заставляет людей ходить на работу где к ним так по-свински относятся неужели они верят что все-таки получат свои деньги Transcrição e Legendas В Ужгороді є підприємства, які боргують своїм робітникам по два-три місяці. Термін не критичний, тому люди воліють просто зачекати, а не піднімати галас. Ось, наприклад, у готелі Інтурист Закарпаття люди не бачили грошей із червня. Люди і зараз ходять на роботу, не отримуючи за це гроші. Чимно чекають, поки їм заплатять. І категорично відмовляються розповідати про затримку з грошима на камеру, бояться, що тоді зовсім робоче місце втратять. Наша героїня не мала можливості сидіти без зарплати, була змушена шукати нову роботу. Та все одно попросила не показувати її обличчя. Тобто я офіційно працювала 4 місяці і на протязі цих 4 місяців у мене 2 місяці була затримка. Зараз наразі я спілкуюся з колегами своїми, в них йде затримка з червня місяця зарплати. Люди часто бояться йти на відкритий конфлікт з роботодавцем, бо не вірять, що це може дати якийсь результат, пояснює фахівець із соціології. А роботодавці цим як правило користуються або беруть буцімто на стажування і не платять ані копійки, або на випробувальний термін. Знають ніхто не щинить галас, і всі один одного знають. А, майбутній а, працедавець, знаючи про те, що ця людина вже на свого працедавця щось сказала, більше не візьме а, людину на роботу. Я так зрозумів, друзі. У всьому винен наш страх опинитися біля розбитого корита. Українці краще чіплятимуться за примарну надію отримати чесно зароблене, ніж сваритимуться з цим роботодавцями. Хто ми, а хто вони.